Охота властей продолжается. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, как в Москве задержали блогера из горного Бадахшана, Таджикистана. Подписывайтесь на наши обновления, и точно будете в курсе всего самого актуального. В Москве задержали блогера и активиста из горного Бадахшана, Таджикистана Максуда Гаисова, передает таджикская служба «Радио Свобода» со ссылкой на друзей активиста. По данным телеграм-канала Памир Дайли Ньюс, 17 августа в квартиру к блогеру ворвались люди в форме и увезли его в неизвестном направлении. Полиция российской столицы никаких официальных сообщений по этому поводу не делала. Неизвестно, куда был доставлен Гаисов. Но его родственники опасаются, что его могут экстрадировать в Таджикистан. По их словам, молодой человек был активен в социальных сетях после ноябрьских митингов 2021 года в Хароге, последовавших за убийством жителя Рошткалы Гулбидина Зиёбекова. И предположительно его задержание может быть связано с его гражданской позицией. Максуд Гаисов – автор сатирической страницы в Инстаграме. У него более 47 тысяч подписчиков. Кроме того, он работал волонтером в различных социальных проектах в Угбау. Как вы думаете, именно из-за этой деятельности его забрали? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. После ноябрьских событий 2021 года и майских 2022 года в Угбау власти Таджикистана арестовали десятки гражданских активистов и участников протестных акций в этом регионе. Ситуация в Бадахшане обострилась в ноябре прошлого года после того, как в результате операции силовиков был убит житель Рошткалы. 14 мая несколько сотен жителей Харога вышли на акцию протеста и потребовали отставки главы области Алишера Мирзанабота и мэра Харога Ризо Назарзады, снятие всех блокпостов в Хароге и прекращение преследования жителей Бадахшана. Кроме того, митингующие настаивали на привлечении к ответственности виновных в гибели Гулбидина Зиёбекова, освобождении активиста Амридина Лаватшоева, бойца ММА Чоршанбе Чоршанбиева и других жителей области, задержанных после ноябрьских протестов. Власть и силовики пытались разогнать митинг. Во время разгона погибло 2 человека и 17 получили ранения. 16 мая после отказа властей выполнять их требования группа местной молодежи выдвинулась в сторону областной администрации. Однако там их встретили силовики, которые применили резиновые пули и слезоточивый газ. 18 мая власти начали антитеррористическую операцию. По официальным данным, всего во время столкновений мирных граждан с силовиками были убиты 16 человек. По неофициальной информации, жертв намного больше. Международные организации и страны Запада выразили обеспокоенность. Подавлением мирных акций призвали власти Таджикистана уважать основные права и свободы жителей Горно-Бадахшанской автономной области. Кому оно надо? Точно не нашим властям. Как вы думаете, как скоро этот активист случайным и добровольным образом окажется в Таджикистане и что с ним сделают? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Делаем ставки, как скоро это случится. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.